Ми протестуємо проти тої податкової реформи, яку запропонували Яценюк. По факту це пограбування середнього класу. На великий бізнес жодного відп... навантаження немає. Тобто, у них як було, так і залишиться. А середній бізнес загнеться. А малий бізнес впроваджується такі методи, з якого відберуть останню копійку, яку вони зараз мають. Саме проти цього ми протестуємо. Ми пропонували кроки, які б змінили це все. Вони відмовилися, вони хочуть виключно наповнити бюджет. не хочуть скорочувати видатки. Яценюк на початку. У своїй каденції заявляв про те, що з державного бюджету крадуть 300 мільярдів гривень, де вони? Чому жодного, якщо Арбузову 200 мільйонів видається, з його рахунку дає можливість зняти, і в той же час відбираються пенсіонерів. У мене, як у викладача, заробітна плата зараз складає 4 тисячі. Після новації нікамнів будуть платити 3 тисячі. Я мільйонер, що ли? Чому я маю платити за те, що вони це роблять? Тому тут, звичайно, треба все це переглядати. І якщо з урахуванням те, що дається, Всього один тиждень, щоби всі переглянули на Ваці яценюка, це просто неприпустимо. Це порушення конституції, законів України, регламенту тощо. Це треба змінювати. Що треба? чого стоїмо? наразі? Мы хотим наконец-то, чтобы в этой стране провелись реформы, а не очередная профанация, которую подготовили Фудашкин, Белоус, Камутын. Они подготовили ее еще летом. После этого удалось объяснить депутатам, что это никакая не реформа. А после того, как их реформа была провалена в очередной раз, они достали ее из нафталина, причесали и снова пытаются провести. Мы хотим реформы, а не профанацию от Фудашкина Белоуса. А еще хотим, чтобы выполнялось коалиционное соглашение, в котором прописаны все основные нормы нормальной налоговой реформы. Хватит грабить народ. Скажите, правильные я законы. Лучше. Майдан стоял за то, чтобы лучше жить людям. А сейчас получается, что это улучшение жизни за счет малого среднего бизнеса. Получается, всем людям надо затягивать пояса, Это что-то не видно, чтобы вот наши олигархи, которые пролезли в Раду, чтобы они затягивали пояса. Что-то я не вижу, чтобы из 19 миллиардов у кого-то стало там 15 или 14, понимаете? Юля, одно дело, одно дело, что у кого-то олигарха станет не 10 миллиардов, а 9. Понимаете, или другое дело, что какой-то бабушке станет не 3000 гривен, а 2. Ну как ей жить на эти 2000 гривен? Это нечестно. Доброе утро. Юка. Доброе. Ну что, рассказывай. Как, как идет процесс? Э, процесс, э, единственное, что поменялся, что удавка не сразу, а удавку будут затягивать постепенно по некоторым вопросам. То есть некоторые вопросы отложили. Все остальное, в принципе, остается в силе. Смягчили многие нормы, но суть от этого не меняется, потому что все равно остается очень фискальный закон. То есть самое главное, против чего все люди вышли, что необходимо какой-то толчок сделать для экономики, необходимы какие-то реформы, которые действительно дадут возможность выйти Украине вперед из этого кризиса глубокого. А все, что сейчас будет приниматься в Верховной Раде, это будет бить по гражданам, это будет бить по плательщикам налогам, и это будет бить по экономике. Какие бы там с смягчительные нормы не принимали или какие бы компромиссные решения не находили, в целом он остается фискальным законом, который ну, ничего нам хорошего не сделает. Но, и не даст. какие последствия вот этого всего будут? Ну, это остановка предприятий, это банкротство, это повышение цен, это снижение платежеспособности населения, это то, что почувствует каждый гражданин в конечном итоге, потому что, опять же, поднимаются акцизы на то же топливо, например, от которого все зависят. Это налог на недвижимость, который предприятия должны будут платить. Зласти банк, а ці банки, які зараз лопають, контрольтують і не оплачують людям їхні депозити, от кредитний фінансовий мадан, тут стоїть і саме з цим бореться. Ми отримали повний тотальний контроль податкової над бізнесом. Ми отримали збільшення видатків на на податкову. Ми отримали збільшення видатків на генеральну прокуратуру.

выдавать зарплату депутатам. Просто тиснули. Хватит грабовать народ. Подходите, Арсений, к нам. Вот, вот. вот и наши коллеги из РПР. Вот и наша пенсионная реформа. Не потому, что они пенсионеры, а потому, что они требуют пенсионной реформы. И я вместе с ними. Вот. И требуют нормальных налоговых. А у них сейчас не за что голосовать, там ничего нет.